Опасно, опасно сейчас было. Так вот, да-да-да. Есть что покурить? Подхват вниз. 3, 2, 1. 0. Выиграл? Я вчера показал. У тебя когда дети будут, я тебе это видео покажу. Скажу, смотрите, дети Леша, как Леша себя вел. 15 лет. Дети, дайте папе отдохнуть. Он устал, наверное, пашет там. А если не пашет, то отдыхает от пахалки. От какой пахалки? Который пашет ниже. Дома? Все, держи. Они видят?